Ребята, всем привет, с вами сегодня только Иви, и почему я так быстро говорю, потому что нам написали в холл, все быстро в холл с эмоцией, короче, типа напуганной. Блин, что такое уже случилось? В холл на первый этаж, надеюсь. Пойдемте, побежали уже быстрее. Господи, как же страшно, Марк, что ты думаешь, там случилось? Я вообще не знаю. Что такое? Да ничего такого, господи. В смысле, о чем мы тогда бежали тут? Ну, в общем-то, мы для вас приготовили сюрприз. Какой еще сюрприз? В общем-то, сейчас вы наденете все фартуки, и мы будем готовить с вами торт. И да, вот недавно приезжал курьер, где-то минут 20 назад, и вот все принес до торта. Капец, я не умею торт готовить. Да, будем сейчас. Тут никто его не умеет. Ну ладно, надеюсь, получится вкусно. Так, ну все, идите переодевайте карту. Тут угарные руки. Да сама не знаю. Посмотрите вообще на мой. Да, вы мой видели. Я официант. Ребята, я вообще просто не знаю, когда утро меня козел. Видела вообще, какой я повар? Ну ладно, это смешно. Так, ну, в принципе, мы этому рады, но давайте уже приступим. Но я, в принципе, один раз в своей жизни готовила торт. И это был ад. Вот это мы уберем. И вот это мы уберем. И это мы, кстати, для вас коктейль купили, чтобы мы потом, как приготовили торт, поели. Да, надеюсь, что он вообще получится. Так, вот этот стол давайте наш будет тогда. В нашем распоряжении тут все есть, да. Ну, я вообще готовить не умею. Я хз. Ну, я посижу, пожалуй. Ну, короче, будем помогать что-то. Стойте, так, что мы будем готовить? Какой торт? Ну, я вам сейчас покажу. Вот такой торт мы будем готовить. Ну, капец, конечно. Так, нам еще цветы понадобятся. Ну, это мы потом вон там сорвем. Ну, капец, чтобы украсить, да? Ну, да. Так, ну ладно, как сюда поставим. Но, знаете, как мы будем готовить? Мы посидим, а вы готовьте. А в смысле, мы не умеем готовить. Да, мы не умеем готовить. Мы тоже не умеем готовить. Так, ну, смотрите. Вроде бы... так, что у нас есть вообще? Вот такая штука. Бисквит смешивать. Ну, капец, конечно. А что за бисквит вообще? Я сама не знаю. Ну, давайте начнем с него. Какая-то такая штука и поднос. Да. Не очень, конечно, всего много. Так, и тут не очень всего много. Бисквит — это вот эта фигня. Понятненько, в принципе. Так, где вот эта штучка? Дайте мне ее. Иви хоть что-то понимает, господи. Я ничего не понимаю. Вот эти штучки туда ложите. И у нас сейчас получится... Все, она теперь крутит. Все, что ли? Давайте еще раз. Так, что у нас получилось? У нас получился вот такой крем. И вот наш бисквит. Ну и что нам теперь делать с ним? Ну, я не знаю, но пока что давайте вот тут оставим. И вот эту штучку, я не знаю, куда нам ее теперь. Тоже давайте сюда положим. Так, что нам нужно вообще? Я не понимаю, нам нужно коржи. Где надо здесь коржи? Я не знаю, но у нас есть хлеб. Явно, что коржи делаются не из хлеба, Иви. Но может из хлеба, кто знает. Извините, у вас есть там, не знаю, что для жарки вафлей. Да, он вроде здесь, сейчас я вам покажу. Так, ребята, Анастасия Николаевна нам нашла штучку для жарки вот этого вроде как каких-то коржей. Да-да, только не знаю, как вы жарите. Да тут никто ничего не знает, походу. Угу. У нас на весь стол вот эта штука растекается. Видите, она сейчас на пол потекет. В смысле потекет? Я все убрал. Да, только ты вот тут заморал теперь. Как ты это отдавать будешь?
Не знаю. В общем-то, и мы туда уже загрузили хлеб. Как видите, у нас нету хлеба, а он там. Ну, мы не знаем. Давайте попробуем пожарить. Видели, как надо? Ты чё, у нас типа мегамозг? Смотрите, нам таких нужно 3, наверное. Или ну ты капец, конечно. Все знаешь, как жарить. Так, и 3 давайте. Мне так понравилось что-то жарить как-то, знаете. Так. Ну все, достаточно. Может нам это еще понадобится. Но пока что поставим сюда. Так, что дальше будем делать? Хз. Ну, мне кажется, что, не знаю, нужно намазать на нее бисквит. Ну, не знаю, правильно мыслишь, наверное. Давайте попробуем туда намазать бисквит. Так, ну, получаются какие-то вафли с бисквитом. Да, ну... У нас еще одна из бисквит. Я обожаю бисквит. Ну, прекрасно. Так, а теперь вот этот. Так, мне кажется, нужно соединить теперь все эти вафли. Готовка супер. Вы, блин, угораете. Вы видите то, что... Смотрите, как надо. Вот тут вот смазать, прицепить, смазать, прицепить, а сверху полить. Что-то, ну, не сильно торт. Я это знаю и вижу. Так, ну, дальше нам нужно яйца. Что нам делать с яйцами? Я не знаю. Так, у нас есть фритюрница или что это? Ребята, извините, если неправильно. И у нас есть мука. Мука не открывается. А смешайте с чем-нибудь муку. Спасибо. Кладем ее вот сюда. И вторую пачку, наверное. Господи, оп. Так, ну, пускай она там, я не знаю, что делает, потому что я реально не знаю, как готовить. А что ты тогда нами командируешь? Я не командирую, просто, ну, чуть-чуть что-то знаю. Яйца, как их расколоть? В поле в токе никак. Ну, капец. В общем-то, что мы делаем? У меня есть такое предположение. У нас уже почти получается торт. Это факт. Ну, я вообще не понимаю. И нам просто, мне кажется, не знаю, нужно как-то украсить, добавить яйца. Так, ну давайте посмотрим. Мука у нас готова. Я что-то не могу достать. Так, ну все, давайте тогда. Ой. Мы так долго это готовили. И что мы теперь будем делать? Ну, знаю, давайте все повторим заново. Давайте. Вот, короче, спустя время мы испекли вот это. Ну, я случайно, но у нас там все равно ничего не получалось. Ну, ладно, мы, в принципе, тебя прощаем, но бывает. Капец, конечно. Ну, ладно, но мы хоть что-то испекли, в принципе, и это радует. Да я вообще счастлив, я могу и так съесть. Это просто пока что корж, короче. Угу. И сейчас мы будем делать из этого варенье. Как ты это хочешь сделать? А вот что мне нравится. Вот эту вот ягодку убрать. И как варенье. Ну, капец ты мегамозг. Так, это первый. Что ты сделал? Ну, типа, это маленький тортик, ребята. Потому что я не могу. Это первый слой. Так, теперь яйцо. Ну, допустим. Так, давайте... Ну, не знаю. Я думаю, нам нужно как-то это все красиво смазать. Я не знаю, как вам помочь там, может быть. Да, желательно бы... Смотрите, вам нужно... Яйца, берите ваши. Вы молодцы, спекли хоть что-то, но вам нужно вот эти засунуть вот сюда, ягоду, чтобы у вас получилось варенье. Ну, из этих
ягод или даже не варенье, а какой-то джем. Вам нужно так сделать. Так, нужно ягод. Вот это почему-то ягоды не ложатся. Они, между прочим, очень вкусные. И все. И делайте их. Ой, ну капец. Ну капец, конечно. Ну и как же это сделать? Я даже не знаю просто. Я ничего не поняла, если честно. Я такой торт ни один раз в жизни не готовила. Я вот вам только с пирогом помогла. А тут ее надо что-то блендерить и так далее. Ужас. Мы весь этот контейнер потратили. Ура. Так, ну давайте посмотрим, что у нас получилось. Короче, наши результаты, они как бы, ну, чуть-чуть. Вот эти прям хорошо помялись, а вот эти не очень. Ну, а это сойдет. Ты уверена? Да, я уверена на 100%. Это сойдет. Ну ладно. Давайте уже нанесем это на наш тортик такой вот. И уберем это в печку. Мне так сказала наша... Понятно. Мне так сказала наша вожатая, то что так надо сделать. Интересные рецепты у нас тут. Да не говорим. Так, и еще. Ну, давайте это уберем. Кстати, кто хочет ягоду? Все, ягоды больше нету. Халявной ягоды. Так, ну давайте уже ставить. Смотри, что получилось. Кстати, у нас еще мука на дне завалялась. Ну ладно, пускай там дальше валяется. Так, я, кстати, хочу теперь вафли. Ну, пожарь себе. Так, ложим и вот сюда отправляем аккуратно. Томас, отойди лучше. Ой. А чё оно не ложится? В смысле оно не ложится? А на чем, ну, мы тогда запекать будем? Мне кажется, вообще надо без чего-то запекать. Ну ладно. Так и запечем. Я пока вафли поем. А реально, ребят, кто будет вафлями? Смотрите. Сразу 2 запекла. О, я буду. О, Иви, пожарь нам 2 вафли. Мы пока смотрим. У нас такой торт должен получиться. Мы все правильно сделали. Видите, то, что мы вообще ее сейчас сломаем тут. Так, девочки, держите. Так, нам можешь сделать. Да, у нас уже, кстати, там хлеб кончается. Ну и так, вафли-то вкусные. Так. Все, спасибо. Я тоже хочу эти вафли. Это уже 3-й есть. Ну и пофиг. В общем-то, мы тут поели вафли, поболтали. Ну, поняли, короче, уютненько все было. Так, ну мы сейчас зайдем. Давайте уже смотреть, что у нас там, как торт запекся. Давайте смотреть. Ребята, и только посмотрите, какой у нас получился большой торт. Капец, я даже не ожидала, что у нас такой получится. Угу, такой прикольный. Да, спасибо, Иви. Я готовить не умею, вы чего говорите. Так, давайте его теперь украшать цветами. Так, вот сюда приклеим. Я еще вот ромашку. Оп. Ну, капец. Так. Теперь сейчас поставим сюда свечки. Вау, только посмотрите на этот торт. И сейчас мы его... Так, кинь пока свои цветы тут. И сейчас мы его разрежем и попробуем. Нифига себе, мы не думали, что у вас именно так красиво получится. Да-да, вот тут все как по рецепту. Да,
какой он красивый, господи. Так, ну давайте уже разрезать. Ребята, нам вот так не хотелось разрезать, но вот мы разрезали, у нас чуть-чуть осталось, и даже на вожатых хватило. Он такой вкусный. Угу. О, слушай, я походу еще один рецепт нашла. И смотри, я нашла еще один рецепт такого же торта, только шоколадного. Может, давайте все еще раз соберемся и еще раз что-нибудь приготовим. Например, вот такой же рецепт торта, только шоколадный. Давайте. Ну, я не против. Надо спросить у вожатых. Анастасия Николаевна и Мария Олеговна, можно ли нам еще раз также собраться и приготовить такой же торт, только шоколадный? Ну, получилось у вас и правда вкусно. Коржи вкусные, в принципе. Ну, в принципе, давайте так еще раз, наверное, соберемся, и вы приготовите такой шоколадный торт. Если, конечно, моим подписчикам это понравится. Такая идея видео. Так, ну давайте уже есть. Обожаю. Очень вкусно. Так, торт наш безумно вкусный. И почему бы нам такой не приготовить с шоколадом? Шоколадом был бы вкуснее, потому что я не очень люблю ягоду. Да, ну, очень вкусно. Да-да, я реально обожаю просто. Я теперь хочу всегда есть такой торт. Да-да. Давайте попробуем шоколадный. Надо не убирать эти фартуки далеко. Так, давайте пока что сложим сюда. У вас реально очень вкусно получилось. Мы, конечно, никогда не делали. Мы с нашими другими ребятами, к которым мы ездили, мы уже 5-й раз вожатые. Вот. И с ребятами, которые у нас тогда были, мы никогда так не готовили. Капец, ребята. Вот, мы никогда так не готовили. Вы первым. Ну ладно. Так, ну ладно. А с вами была только Иви. И вот такой вот торт на сегодня получился. Угу. И, ребята, я хочу вам пообещать то, что мы уговорим Иви снять, как мы готовим шоколадный торт. Я более чем уверена, мы ее уговорим. Да в смысле, что вы мне это уговаривать будете? Что вы мне не уговорите? На с вами была только Иви, вожатые, Марк, Майк, Томас, Мия, Регина и Кэрим. Ну а с вами была я, только Иви. Подписывайтесь на мой канал. Всех люблю и до встречи в моих новых видео.